любит и ненавидит кольцо так же, как любит и ненавидит себя. Он никогда не избавится от тяги к нему. Жаль, Бильбо не убил его, когда была возможность. Жаль? Жалость остановила руку Бильбо. Многие из живущих достойны смерти, и многие из умерших жизни. Ты можешь возвращать жизнь, Фродо? Тогда не спеши осуждать на смерть. Даже мудрейшим не дано провидеть все. Сердце подсказывает мне, что Голлум еще сыграет свою роль, плохую или хорошую, прежде чем все кончится. Жалость Бильбо может изменить судьбы многих. Я хотел бы, чтобы не было кольца. Чтобы ничего этого не было. Так думают все, на чью долю выпадает подобное, но это не им решать. В наших силах решать только, что делать со временем, которое нам отпущено. В мире действуют иные силы, Фродо, кроме воли зла. Бильбо суждено было найти кольцо, а значит, тебе суждено было получить его. И это очень воодушевляет.